Здоровенькие были, граждане и гражданки. В общем-то, заработал я тут давеча медаль Халонена. Хер тебе знает, за чью ее там дают, в общем-то, за что-то, видимо, крутое. Ну, я тут замочил, в общем-то, троих пацанов на, по-моему, два уровня выше, наверное, да? Вот, за это мне, видимо, и дали такую медальку. Вот, ну а так как папки этой игры постоянно жалуются на то, что я выкладываю не очень такие интересные видео, типа того, там люди проигрывают, и сам ты чмо, и в общем-то херово ты стреляешь и мало набиваешь. Да, я же никогда не позиционировал себя, что я супер-мега-скиллованный игрок, поскольку рейтинг мой достаточно такой средненький. Вот, поэтому, соответственно, раз уж папки ругаются, то я решил чем-нибудь веселеньким так разбавить. Ну и поэтому, в общем-то, представляю вашему вниманию джаз, блюз, наркомановскую песню про дельфинов-наркоманов. Итак, представьте себе, немецкая ПТ САУ занимает позицию для кустодрочерства. Сводится. И, короче, те, кто бухают, начинают в ней. Кто бухает, экипаж начинает петь такую песню. Мне под кожу бы, под кожу мне запустить дельфина в стаю. Там у сопки, у подножия, где я тебя настигаю. Режем мы полоски длинные, разветвляем юность, ставя крабам. Там зеленые красивые остаются, вьются с нами рядом. Тонешь, тонешь, не потонешь. Ты сломаешься однажды. Может, выпьешь яда, слижешь дважды, знаешь, мне уже не важно. Мне все не так уж важно. Покажи мне пару трюков и прижми хвосты к ладоням. Я не слабый, просто добрый, только не приостановленный, где глазами не влюбленный, обалдевший, вены поджигаю, нарисую сую, я тебя не люблю и не понимаю. Тонешь, тонешь, не потонешь, ты сломаешься однажды. Может, выпьешь ядом, слижешь дважды, знаешь, мне уже не важно. Все не так уж важно. Тонешь, тонешь, не потонешь, ты сломаешься однажды. Может, выпьешь ядом, слижешь дважды, знаешь, мне уже не важно. Все не так уж важно.